Ты из этого брал? Да. Ну, из моего не. Ну, а ты бери с этого. А що за слонені? Слоненята прибіжали. Ой, А что ты? А мамочка, а ну, давайте каждый по башмачку достает. Каждый по башмачку. А що вони не підписані? Каждому башмачку 5 башмачков, 5 подарочков. ой, интересно, там еще. А деткам еще по яблочку там вон лежит, я вижу. Вот тут. Ничего себе, вы что, не видели? Сюда побежали по пленку сразу. Саша, а ну, смотри, иголочку. Так, а можно мне тоже подарочек? Я тоже. Бабушка, держи тебе подарочек, башмачок. Спасибо, Дед Мороз. А можно я всем? Ты, вот это да. Смотри. Бай, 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 бай. Да, ну, А башмачок какой красивый. Так, папочка, ты свой башмачок проверил? Башмачок красивый А покажи. я доверяю Сашеньке. Сашенька, посмотришь? И мой башмачок. Мой пустой. Там же, наверное, Саша. А где же еще? Ну, Саша выбрал уже. Саша, вот у него. Та-да! Вот у Саши. Вот у тебя что лежало. Спасибо, Это у башмачок. Саши. Это у Саши, а у меня. Но он же туда еще отнес. Он брал с этого башмака. Хорошо. Спасибо. Все, сядьте возле камина. Сядьте, покажите, что у вас. Садись возле камина, Сашенька. А здесь можешь чуть-чуть не выпить, здесь закушай. Садись. Выпил молочко? Нет, Не все. Не все. А что ты оставил ему? Молочко и печенька? да. Это я оставила. Ой, ты оставила. Какая же ты заботливая девочка. С Новым годом! С Новым годом, люди! С Новым годом, люди! Счастливого Рождества! Моя умничка. Счастливого.